Можно ли отличить у астматика простудный кашель от аллергического? Вопрос, конечно, интересный, но прежде всего простудный кашель, если уж его так называть, он возникает на фоне простуды. Да, действительно, у пациентов на фоне простуды, то есть вирусной инфекции, возможно обострение уже бронхиальной астмы, и в частности, также может появиться кашель, характерный для бронхиальной астмы. Поэтому дифференцировать эти два кашля весьма сложно. Но прежде всего факт самой простуды, раз, острое начало кашля. Но ни в коем случае при наличии астмы не прекращайте базисную терапию. Иначе обострение бронхиальной астмы возможно, да, а также возможно затяжное, да, обострение астмы, что нежелательно.